Привет, меня зовут Полина, я из России, город Подольск. Моя оценка отелю: размещение 5, сервис 3, питание 5. Отдыхали в августе. Впечатления остались замечательными, за исключением пары минусов, которые оставили неблагоприятные впечатления. Когда бронировали у туроператора, нам сказали, что отель находится достаточно далеко от аэропорта, и мы заказали индивидуальный трансфер туда и обратно. Ехали примерно час 30. Сразу скажу, что у кого маленькие дети, то лучше трансфер индивидуальный, так как после перелета тяжеловато около 2,5 часов разъезжать по всем отелям. А вот обратно можно и на групповом, так как забирают одними из последних и сразу везут в аэропорт, но предварительно завозят на рынок, куда ж без этого. Подробно про размещение писать не буду, все по стандарту, заселили около 14:00, стандартный номер без нареканий. Начну с плюсов этого отеля: большая шикарная зеленая территория, много тени, все очень ухоженное. Места хватает всем, работают водные горки в 2 частях отеля. Покататься приятно весьма, горки не экстремальные, но все равно будьте максимально аккуратными. Питание тоже хорошее, выбор достаточно большой, в ресторане суета, конечно и небольшие очереди, но это не критично. Питание обычное, без изысков, но все достаточно вкусно. Особенно я люблю маринованные артишоки. Попробуйте. Питание в течение всего дня, как обычно. Фишечка отеля: развоз нарезанных овощей, напитков, арбуза на небольших тележечках в течение дня у бассейнов. По алкоголю ничего не могу сказать, его я не пью, но мама брала только шампанское, говорит, что нормальное. Слышала, что алка в этом отеле местная. Пьяных людей не наблюдалось, что весьма радует. Пляж, как уже писали, галечный, удобнее всего плавать с пирса. На пирсе многие, я в том числе, по утрам занимались зарядкой. Есть один существенный недостаток – это музыка у центрального бассейна, которая, простите, не играет, а просто орет. Мне кажется, ее слышно в Новосибирске. Поэтому, если вы хотите отдохнуть и послушать шум моря, забудьте. Будете слушать бум-бум-бум и ощущать басы всем телом. Есть релакс-бассейн, но толку ноль, музыку слышно и там. Развлечения стандартные для Турции, всякие представления, пошлые конкурсы, годами не меняющаяся анимация для детей. Есть мини-клуб и лунопарк, но это больше для малышей 4-6 лет. Дочке 9, и она зашла в мини-клуб один раз. Но деток там достаточно много, разные игры и так далее. Вечером у пирса живая музыка, сам пирс вечером просто шикарный. В лобби тоже живая музыка каждый день, поет очень приятная пара. Отель семейный, совсем не тусовочный, кому нужны безудержные пляски, то вам не сюда. Обслуживание, конечно, обслуживание это не 5. Это все 125. Видно, что здесь все стараются сделать максимально комфортным для гостей. Посуду убирают моментально, в барах обслуживают молниеносно. Самим вам в бар ходить не дадут, вас усадят за столик и каждые 5 минут будут спрашивать, что вы хотите. Официанты вышколены просто безупречно, обслуживают очень вежливо, доброжелательно. Уборка как везде, то уберут, то не уберут. Бар тоже пополнялся как попало, в зависимости от смены. Отдельно хотелось бы отметить работу отдела Guest Relation, очень следят, чтобы гости были довольны. А теперь к минусам. Для нас неприятным сюрпризом оказалось непонятное и нелогичное правило убирания с лежаков личных вещей гостей. Я встаю достаточно рано, иду плавать в море, и именно плавать, а не загорать на пляже. Загорать там, по причине громкой музыки, невозможно. Поэтому я оставляю свои вещи, пляжную сумку, надувной круг для дочки и так далее, на лежаках возле бассейна, куда приходим после того, как поплаваем в море. На море беру только полотенце. И вот, оставив свои личные вещи, мы взяли полотенце и ушли плавать к морю. Вернувшись около 8:00, мы своих вещей не обнаружили. Оказывается, в отеле кто-то придумал идиотизм с убиранием вещей туристов. Якобы многие резервируют лежаки в 10 местах, и остальным места не хватает. Висит объявление, что если администрация обнаружит неиспользованные полотенца, то будет их убирать с 8:00 до 8:30. Но сотрудники трогают личные вещи туристов. То есть, если вы хотите загорать возле бассейна, извольте сторожить свои собственные вещи полчаса с 8:00 до 8:30. Даже в туалет нельзя отойти, так как все моментом унесут, и потом ищите свои вещи на стойке выдачи полотенец. Я в первый раз с таким сталкиваюсь. Огромный жирный минус. И второй момент, я очень прошу руководство отеля обратить внимание на поведение некоторых менеджеров, которые работают в ресторанах и барах. Видно, что персоналу запрещено вести себя с гостями фамильярно, запрещено иметь личные контакты, запрещено приставать к девушкам. Но пара менеджеров-мужчин решили, что к ним это не относится. Неоднократно со стороны этих менеджеров в белых рубашечках были попытки завязать личное знакомство, попытки взять личный номер телефона, неприятные комплименты, задавание вопросов о личной жизни. Ломка границ и бестактность в лучших традициях. Я с таким в турецких отелях последние несколько лет не сталкивалась, поэтому была неприятно удивлена.
Такие отели, как Альва Донна, Адалья или Лара за подобное увольняют сразу, без разговоров, поэтому там никто так себя не ведет. Здесь, видимо, с этим попроще. Но я все равно настоятельно прошу руководство отеля еще раз провести беседу со своими менеджерами и объяснить им, что гости сюда приехали отдыхать и хотят чувствовать себя комфортно, а не отбиваться от непрошенных ухаживаний и бестактности обслуживающего персонала.